Хай всем зрителям, подписчикам моего канала. С вами Макс. Сегодня мы поиграем в игру под названием Flappy Bird. Я ее скачал только что, так что будем нервничать. Начнем. Раз. Вот 2. 0. 1. Нужно побить рекорд. Играй. Играй. Здорово. Новый рекорд. Это новый рекорд. Это рекорд 8. Сейчас пробуем смотреть на как я записываю и играть. Это нереально. Ну, давай лучше играть так как умеем. Играем. Предлагаю просто скачать Тома и играть летающий Том. Это намного легче. Предлагаю вам, не скачивайте Flappy Bird. Я не могу это понять. Как в нее играть? Ну ты должен... Что с этим поделать, а? Я не понимаю. Ай-яй-яй. Давай, идем на рекорд. Наешь. Давай. Твою мать. Играй. Идем. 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 Идем хорошо. Здорово. Вот 10. 10. Ну это новый рекорд. Это уже хорошо. Всем спасибо за просмотр. Кто смотрел Flappy Bird, подписывайтесь, комментируйте. Всем пока-пока.